Добрый день, уважаемые студенты! Тема нашего сегодняшнего занятия по дисциплине экологические основы природопользования, образование озонового слоя, его свойства, причины возникновения озоновых дыр, проблемы исчезновения растительного и животного мира и меры по сохранению биологического разнообразия. Земля – это единственная известная человечеству планета, пригодная для существования живых существ. Жизнь на ней возможна во многом благодаря озоновому слою, который обеспечивает всему живому защиту от солнечных ультрафиолетовых лучей. Однако непоправимый урон этому благополучию способны нанести озоновые дыры. Озоновый слой является частью стратосферы, находится на высоте от 20 до 30 километров. Озон – это форма кислорода, которая образуется благодаря воздействию солнечного света. Во время столкновения молекул кислорода, который состоит из двух атомов кислорода с фотонами ультрафиолетового света, от молекулы кислорода отщепляется один атом, который присоединится к другой молекуле кислорода. В результате этого образуется молекула озона. Благодаря существованию озонового слоя в давние времена микроорганизмы, которые населяли тогда воды Мирового океана, смогли выбраться на сушу и образовать высокоразвитые формы жизни. Однако с начала 20 века ученые стали замечать, что озоновый слой начал разрушаться, в результате чего стали появляться озоновые дыры. Озон представляет из себя голубой газ с особым запахом. Каждый из нас его помнит, ведь не зря в переводе с греческого озон означает «пахнущий». Особенно пахнет озоном после дождя. Озоновые дыры представляют собой зону в стратосфере, в которой уровень озона снижен. В озоновых дырах наблюдается снижение этого вещества на уровне около 30%. В такой зоне лучам ультрафиолета значительно проще проникать в поверхности планеты и оказывать негативное влияние на все живое. Первую озоновую дыру обнаружили в 1985 году над станцией Халли-Бэй в Антарктиде. Дыра была огромной, ее диаметр был около 1000 километров. Высота слоя озоновой дыры достигла 24 километров. Ученые отметили тот факт, что она появлялась ежегодно в августе, после чего к началу зимы она исчезала. Тогда ученые установили, что над Антарктидой содержание озона в атмосфере ниже на 50%. Исследования, которые провели в 2008 году, показали, что размер этой дыры увеличился и составляет более 26 миллионов квадратных километров. Эти исследования показали, что атмосфера Земли и все живые существа в большой опасности, чем ученые предполагали изначально. Затем еще одну озоновую дыру обнаружили над Арктикой. В настоящее время ученые знают о существовании сотни озоновых дыр. Однако та, что возникает над Антарктидой, по-прежнему остается самой большой. И установлено, что с 1971 года уровень озона в атмосфере снизился на 7%. Ученые отмечают, что начиная с 70-х годов в атмосфере Земли наблюдается снижение уровня озона. Происходит это в результате попадания в верхние слои стратосферы озоноразрушающих веществ, которые образуются в результате вырубки лесов, запуска ракет, из-за выброса промышленных предприятий. Как правило, это вещества бром и хлор. Вещества, которые попадают в атмосферу из-за хозяйственной деятельности человека, достигают стратосферы и под действием Солнца распадаются. Выделившийся хлор сжигает молекулы озона. Научно доказано, что одна молекула хлора может находиться в атмосфере от 75 до 111 лет и может сжечь 100 тысяч молекул озона. На полюсах нашей планеты наблюдаются полярные ночи, во время которых озон не образуется. Температура здесь резко снижается, в результате чего происходит образование стратосферных облаков, в которых содержатся ледяные кристаллики. Таким образом, в воздухе происходит накапливание молекулярного хлора. С приходом весны возобновление солнечного излучения. Связи молекулярного хлора разрываются. В результате возникают озоновые дыры. Когда солнечное излучение набирает полную силу, к полюсам Земли начинает поступать масса воздуха, в которых содержится озон. Благодаря этому озоновая дыра затягивается. Озоновые дыры возникают по многим причинам. Однако главная причина – это загрязнение человеком окружающей среды. Молекулы озона разрушаются под воздействием хлора.
водорода, кислорода, брома, а также других продуктов горения, которые попадают в атмосферу в результате выброса вредных веществ промышленными предприятиями. Огромный вред озоновому слою наносят и ядерные испытания, в результате которых происходит выделение огромного количества энергии. Из этого происходит образование оксидов азота, которые начинают реагировать с озоном и разрушают его молекулы. Доказано, что в период с 1952 по 1971 года в результате ядерных испытаний в атмосферу Земли попало около 3 миллионов тонн оксидов азота. Образование озоновых дыр способствует и полету реактивных самолетов. В их двигателях образуются оксиды азота, и чем мощнее двигатель у самолета, тем больше азотных оксидов попадает в атмосферу. Исходя из полученных научных данных, ежегодно в воздух выбрасывается около 1 миллиона тонн азота. Еще одной причиной появления озоновых дыр являются минеральные удобрения. Когда они попадают в почву, начинается реакция с бактериями почвы. В результате этого в атмосферу попадает закись азота, из которой образуются оксиды. Многие врачи сходятся во мнении, что разрушение озонового слоя и возникновение озоновых дыр приводит к значительному ухудшению здоровья человека. Уменьшение озона способствует увеличению заболевших онкозаболеваниями и развитию катаракты, которая ведет к потере зрения. Также у людей снижается иммунитет. От разрушения озонового слоя также страдают представители животного и растительного мира. В первую очередь это обитатели верхних слоев океана, такие как крабы, креветки, планктон, водоросли. На сегодняшний день уже заключено международное соглашение ООН о сокращении использования озоноразрушающих веществ. Однако процесс восстановления озонового слоя очень длительный. Даже в том случае, если человечество перестанет использовать озоноразрушающие вещества, понадобится около 100 лет для того, чтобы исчезли все дыры. Для сохранения и восстановления озонового слоя было принято международное решение о регуляции количества выбросов озоноразрушающих веществ, которые содержат хлор и бром. Для восстановления озонового слоя ученые предложили использовать летательные аппараты. С помощью на высоте 12-30 километров искусственно созданный кислород или озон выпускаются. Это поможет понемногу восстановить озоновый слой, однако такой метод требует существенных финансовых затрат. Кроме того, за один раз получается выпустить в атмосферу небольшое количество озона. По перспективам ученые заметили, что в некоторых странах, особенно в промышленных районах, озоновые дыры то появляются, то исчезают. Однако нельзя не отметить и положительную динамику, наблюдается сокращение некоторых больших озоновых дыр. Научное сообщество утверждает, что уровень озона в стратосфере увеличивается. Отчасти это происходит благодаря тому, что в 1987 году был подписан Монреальский протокол, согласно которому все подписавшие его страны стараются сократить количество транспорта и объемы выброса вредных веществ в атмосферу. Существенную роль в повышении уровня озона в атмосфере играет тот факт, что человечество постепенно начинает использовать альтернативные источники энергии. Озоновые дыры могут привести к катастрофическим изменениям климата Земли. Озоновый слой способствует удержанию тепла на поверхности планеты. Чем тоньше слой озона, тем меньше тепла он удерживает. Соответственно, происходит изменение направления господствующих ветров и погоды. В результате этого могут случаться засухи, которые влекут за собой неурожай, нехватку продовольствия и голод. По данным экологов, каждый год гибнет около 100 видов животных и растений. На грани уничтожения находится около 50 тысяч животных. Красная книга, опубликованная Международным союзом охраны природы, в которой включены исчезающие виды только млекопитающих птиц, представляет собой 2 объемистых тома. Огромный вред наносит подпольная торговля редкими животными. Она приносит доходы до 6 миллиардов долларов в год. Браконьерство принимает организованную форму. В него активно включается мафия. Латентность этого вида преступлений превышает 70%. За 200 лет площадь лесов, которые являются легкими планеты, уменьшилась вдвое. В год исчезает 11 миллионов гектаров лесов. Уничтожено 40% тропических лесов Америки, 50% Африки. 25% площади растительного покрова Земли нарушено, что прогнозируется, что каждый 7-й вид растений исчезнет. Запасы древесины за 20 лет уменьшились на 8 миллиардов кубометров. При этом исчезновение животных и растений происходит не только за счет прямого истребления, но и в результате уничтожения среды обитания соответствующих видов. Что потеря
от уничтожения флоры и фауны невосполнимы. Гибнет сам природный генофонд, и неизвестно, сколько уже утрачено растений и животных, которые могли бы принести пользу человеку. Можно выделить следующие направления государственного правового воздействия на решение экологических проблем. Во-первых, это совершенствование правового регулирования природоохранительной деятельности. Режим природопользования, выделение особо охраняемых режимных объектов, режимов функционирования, социально-технические стандарты, причины исчезновения животных. В первую очередь, разрушение природной среды обитания, расширение посевных площадей пастбищ, вырубка лесов, осушение болот, строительство городов и дорог отнимает у животных и растений жизненное пространство, разрушается привычная среда. Загрязнение водоемов вызывает гибель обитателей водной среды. Загрязнение почвы и растений приводит к массовой гибели птиц и насекомых, питающихся этими растениями. Отдыхающие люди входят в лес без оружия, но их становится все больше и больше. Их поведение доставляет немало хлопот лесным обитателям. Они вытаптывают траву, ломают кусты деревьев, включая громкую музыку. Животные уходят из этих мест. Больше всех страдают гнездящиеся на земле птицы. Массовые беспорядочные отстрел диких животных и массовые заготовки дикорастущих лекарственных трав привели к тому, что из лесов исчезли зубры, резко сократились количество тигров, бобров, выдр, барсуков и так далее. Стали редкостью растений, которые были обычны в этих местах, такие как ландыш, подснежник, венерин, башмачок. Нередко люди уничтожают хищных зверей и птиц только за то, что они нападают на домашний скот. Хищники необходимы природе. Они играют роль выбраковщиков, поедая в первую очередь больных и слабых, и таким образом поддерживают здоровье популяции и биоцену в целом. Огромный ущерб природе наносят также любители букетов экзотических растений и животных, изделий из костей и шкур диких животных. В угоду им браконьеры уничтожают огромное количество пушного зверя, тигров, слонов, крокодилов, жирафов, львов и многих других. В Кении только в 1974 году было убито около 1000 слонов. Охране подлежит все животные, если понимать эту проблему широко, включая управление численностью. Потеря любого биологического вида – это крайне нежелательно для биосферы и в целом. Каждый вид обладает только ему присущими свойствами, и трудно предсказать, какие свойства любого вида и для каких целей кажутся полезными для человечества в будущем. Охота во все времена подразумевала постоянное получение продукции, а не истребление дичи. Целью охоты всегда было благоразумное использование охотничьих богатств. Эксплуатацию охотничьих животных следует проводить по принципу расширенного производства. Достижение экологии доказывает, что рациональное использование охотничьих ресурсов не только не противоречит охране животного мира, но и способствует ей. Человеческая деятельность способна оказывать как прямое, так и косвенное воздействие на растительный мир. Виды прямого воздействия – это сплошная вырубка леса, лесные пожары, выжигание растительности, уничтожение лесов и растительного покрова при содействии хозяйственной инфраструктуры, нерациональный туризм. Виды косвенного воздействия – это загрязнение атмосферы, гидросферы и литосферы. Раньше других компонентов природной среды испытали отрицательное антропогенное воздействие леса. Лесные экосистемы становятся уязвимыми, ослабевают их защитные и среднеустойчивые функции. Ради расширения сельхозугодий, получения строительной древесины и древесного топлива, строительства различных сооружений за несколько столетий была уничтожена значительная часть всех лесных массивов на планете. В мире обезлесение только на засушливых землях происходит на 4 миллиона гектаров в год. В Восточной и Западной Африке уничтожено 56% лесов, в Южной Америке 37%, в Юго-Восточной Азии 44%. Пожары, как следствие неосторожного обращения с огнем или как результат сознательных действий человека, оказывают значительное пагубное влияние на лесные экосистемы. В последние годы одним из факторов деградации растительного покрова становится загрязнение различными токсикантами. Так, общая площадь лесов, радиоактивно пораженных в результате аварии на Чернобыльской АЭС, Челябинской области и в зоне влияния ядерных испытаний на Семипалатинском полигоне составит 3,5 миллиона гектаров. По свидетельству ботаников, объединение флоры наблюдается во всех растительных зонах и на всех континентах. Разрушение естественных природных сообществ уже вызвало исчезновение ряда растений.
Множество видов сокращают численность и находятся под угрозой исчезновения. В общей сложности во всем мире нуждаются в охране 25-30 тысяч видов растений, или 10% мировой флоры. Биологическое разнообразие – это совокупность всех форм жизни, населяющих нашу планету. Это то, что делает Землю не похожей на другие планеты Солнечной системы. Биологическое разнообразие – это богатство и многообразие жизни, ее процессов, включающие разнообразие живых организмов и их генетических различий, а также разнообразие мест их существования. Биологическое разнообразие делится на три категории. Разнообразие среди представителей тех же самых видов, генетическое, между различными видами и между экосистемами. Наиболее авторитетная оценка видового разнообразия была выполнена в 1995 году. Согласно этой оценке, наиболее вероятное количество видов 13-14 миллионов, из которых описано лишь около 2, или менее 13%. Наивысший уровень биологического разнообразия экосистемный или ландшафтный. На этом уровне закономерности разнообразия определяются в первую очередь зональными ландшафтными условиями, затем местными особенностями природных условий, а также историей развития этих территорий. Наибольшим видовым разнообразием отличаются влажные экваториальные леса, коралловые рифы, сухие тропические леса, влажные леса умеренного пояса, океанические острова, ландшафты средиземноморского климата и безлесные, саванные, степные ландшафты. В последние 2 десятилетия биологическое разнообразие стало привлекать внимание не только специалистов, но и экономистов, политиков. В связи с очевидной угрозой антропогенной деградации, намного превышающей нормальную естественную деградацию. Согласно глобальной оценке биологического разнообразия 1995 года, перед угрозой уничтожения стоят более чем 30 тысяч видов животных и растений. За последние 400 лет исчезли 484 вида животных и 654 вида растений. Причины снижения разнообразия – это, во-первых, быстрый рост населения, экономическое развитие, вносящие огромные изменения в условия жизни всех организмов и экологических систем Земли. Увеличение миграции людей, рост международной торговли и туризма, усиливающееся загрязнение природных вод, почвы и воздуха. Недостаточное внимание к долговременным последствиям действий, разрушающих условия существования живых организмов, эксплуатирующих природные ресурсы и интродуцирующих неместные виды. Невозможность в условиях рыночной экономики оценить истинную стоимость биологического разнообразия и его потерь. За последние 400 лет основными непосредственными причинами исчезновения видов животных были интродукция новых видов, сопровождающаяся вытеснением или истреблением местных видов, 39% всех потерянных видов животных. Разрушение условий существования, прямое изъятие территорий, заселенных животными, и их деградация, фрагментация, усиление краевого эффекта, 36% от всех потерянных видов. Неконтролируемая охота, 23%, и прочие причины, 2%. Основными причинами необходимости сохранения генетического разнообразия таковы. Все виды имеют право на существование. Это положение записано во Всемирной хартии природы, принятой Генассамблеей ООН. Наслаждение природой, красотой и разнообразием имеет высочайшую ценность, не выражающуюся в количественных показателях. Разнообразие – это основа эволюции жизненных форм. Снижение видового генетического разнообразия подрывает дальнейшее совершенствование форм жизни на Земле. Имеется много способов защиты биологического разнообразия. На уровне видов выделяются 2 основных стратегических направления – в местах и вне места обитания. Охрана на уровне видов – дорогой и трудоемкий путь. Главное направление стратегии должно быть на уровне экосистем, чтобы планомерное управление экосистемами обеспечила охрану биологического разнообразия на всех 3 уровнях. Наиболее эффективный относительно экономический способ охраны разнообразия на экосистемном уровне – это охраняемые территории. В соответствии с классификацией Всемирного союза охраны природы выделяются 8 видов охраняемых территорий. Заповедник – это сохранение природы и природных процессов в ненарушенном состоянии. Национальный парк
сохранение природных областей национального и международного значения для научных исследований, образования и отдыха. Обычно это значительные территории, в которых использование природных ресурсов и другие материальные воздействия человека не допускается. Памятник природы – это небольшие территории. Управление природными резерватами. Сбор некоторых природных ресурсов разрешается под контролем администрации. Охраняемые ландшафты и приморские виды. Это живописные смешанные природные и окультуренные территории с сохранением традиционного использования земель. В статистике по охраняемым территориям обычно включаются земли категории от 1 до 5. Ресурсный резерват создается, чтобы предотвратить преждевременное использование территории. Антропологический резерват создается для сохранения традиционного образа жизни коренного населения. И территория многоцелевого использования природных ресурсов ориентирована на устойчивое использование вод, леса, животного, растительного мира, пастбищ и для туризма. 9. Биосферные заповедники создаются с целью сохранения биологического разнообразия, включают несколько концентрических зон различной степени использования от зоны полной недоступности до зоны разумной, достаточно интенсивной эксплуатации. Места всемирного наследия создаются для охраны уникальных природных особенностей мирового значения. Управление осуществляется в соответствии с Конвенцией по всемирному наследию. Все в мире насчитывается около 10 тысяч охраняемых территорий, общей площадью почти 10 миллионов километров, или 7% от общей площади суши. Цель, которую ставит перед мировой общественной Всемирный союз охраны природы, это добиться расширения охраняемой территории до размеров, составляющих 10% площади в каждой крупной растительной формации. Эффективным способом защиты биологического разнообразия относятся биорегиональное управление значительными территориями и акваториями, а также международное соглашение по этой проблеме. Конференция ООН по окружающей среде и развитию 1992 года приняла Международную конвенцию по охране биологического разнообразия. Важным соглашением является Конвенция о международной торговле видами дикой фауны и флоры, находящимися под угрозой уничтожения. Существует также ряд других конвенций, охраняющих различные аспекты биологических ресурсов и биоразнообразия. Конвенция по охране мигрирующих видов диких животных, Конвенция по охране водно-болотных угодий, Конвенция по защите китов и другие. Наряду с глобальными конвенциями существуют и многочисленные региональные двусторонние соглашения, регулирующие конкретные вопросы биоразнообразия. Спасибо за внимание. До следующих встреч. До свидания.